Ребята, вот еще одна связка, классическая, турник брусья на быстросъемах с регулировкой высоты на независимом комплексе Independent. Складная схема, смотрите, за 1 секунду одной рукой слаживается и турник, и брусья в плоской стены. Комплекс разборной, ножки съемные, так что доставка будет стоить адекватных денег. Есть разные цвета, разные варианты турников и брусьев. Вот такой вот комплекс.